Это нормальная, диверсионная операция, да. проведенная великолепно. Каким образом они могли управлять ими из Украины, если дроны летали на территории Иркутской области примерно за 5000 километров? Наши прадеды взяли Берлин за 4 года, а мы не можем какой-то участок Земли взять, какую-то маленькую Украину вместе с Зеленским. Россия и Беларусь это как а, а, старший брат и младший брат. Они все время вместе, поэтому надо было Ну, как це можна було пройти мимо і не помочь? У нас однакове міння, і ми это очень ціні. і це привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Тут як і завжди, в ефірі нашого ютуб-каналу, Звісно, не місце вкидам і іпсо. Навпаки, тут будемо ми все розвінчувати і розставляти по своїм місцям. Тож, не забувайте, друзі, на старці лишати нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф І звісно, коментуйте, почути і побачене. А ще ви можете поділитися своєю версією, яким чином нікчемна, слабка, неіснуюча вигадана леніним Україна могла запустити дрони, які аж долетіли до таких. Важливих аеродромів Російської Федерації, де базується стратегічна авіація. Ну от без малого тиждень росіяни все дискутують і розбираються, як таке могло статися. Очевидно, що це не Україна. Ну як ну управляти дронами це ж треба мати такий інтелект, такі здібності. Хто ж у світі володіє такими знаннями? ага, точно тільки Росія Бо вона ж імперія найрозумніша, найсильніша, але ж це не росіяни запускали. Одним словом, всі ці дні з'являються безліч версій. Хоча перша, найголовніша патірні нічого не відбулося, аеродроми захищені. То на що купатися? Хто кому передав які дрони, як вони запускалися і як летіли? Чи то з Іркутської області, чи то біля неї, очевидно кажуть експерти диванні, що якась супутникова система управління. Всім цим керувала, но хто їх вдав, Звісно, захід. Америка мамою клянеться, що вони взагалі нічого не знали про цю спецоперацію. Звісно, брешуть. Європейці просто нас хвалять, підтримують і кажуть: Браво! Це була чудова спецоперація. Але найголовніше все ж таки, диванні воїни виходять на головну трупу для того, щоб розгадати загадку запуску українських дронів. Вони кажуть про безалаберність і розгільдяйство російського командування. І в цьому теж є свій сенс. Це, звісно, событие, которое вайть в історію военного диверсионного дела. Но случиться оно могло не потому, что украинская сторона обладает каким-то преимуществом невероятным технологическим. Ничего такого там нет в этих дистанционных дронах, которые управляются издалека. Единственное, возникают вопросы. Каким образом они могли управлять ими из Украины, если дроны летали на территории Иркутской области примерно за 5000 километров от Украины или на территории Кольского полуострова? Но, очевидно, спутниковая какая-то система управления, которая им была предоставлена западными партнерами, западными союзниками. Или второй вариант это российские телекоммуникационные сети, которые, очевидно, были не заблокированы для противника, и противник смог сидя в Киеве, просто по роумингу взять да подключить эти синки и управлять ими. Но это уже вопрос как бы техническим специалистам, пусть они сами решают. Мне лично кажется, что по уровню безалаберности и разгильдяйства это скорее второй вариант. Дошло до того, что даже сам военный злочинец Путин звонит Трампу для того, чтобы поскаржитись на украинцев. Они звертаються до британцам и европейцам, просят вгамувати Киев, а та-та бити по мирним по мирным российским це Система ядерної тріади по ним неможливо бити Є же домовленості із Сполученими Штатами Америки, зокрема про контроль щодо ядерного озброєння. Саме тому, як стверджують спеціалісти, ці літаки і були відкриті на майданчиках, щоб їх було видно із супутничка. Я дико перепрошую. Якщо це така важлива ядерна інфраструктура, яка не має бути розбитою чи Підірваною дронами, а чого ви її застосовували для того, щоб бити по Україні? Це все ще мирні літачки. Ну і зрештою, найголовніше завдання, чому стратегічні об'єкти не захищені. Все дуже просто. Росіяни і справді думали, що так далеко, на такі литовища, ніхто ніколи не долетить. Ну і справді запускає, не запускає з України ці дрони. Ну що там, хіба що по Енгельсу колись прилітало? А так далі з'явилися системи протиповітряної оборони і не тільки. Вони були безпечні, тому що свято і клято вірили, що ніхто туди не дістанеться. Що якщо бити, то так як роблять вони, запускати напряму дрони чи ракети. А що можна перебуваючи на території Росії з Росії, запускати ці дрони? Ні, Дереви, де сітки, та все це не має значення на кожну вашу систему безпеки. Ми знайдемо обхід. Кримський міст, тому свідок. Вопрос Константину. Может, вы знаете, почему у нас стратегические места, ну, извините за термин, да, не оборудованы системой рэп или простой сеткой по периметру? Какие, по вашему мнению, будут сделаны выводы из произошедших терактов? Ну, может быть, вы более широко как-то еще посмотрите на этот вопрос? Ну, вот, вот так. Ну, насчет с того, что это никакие не теракты. Это нормальная диверсионная операция, да. проведенная великолепно э, западными западами и украинскими спецслужбами, и которую, ну, надо признать, в данном случае мы пропустили. <coughs> Других вариантов, кроме как проведить диверсионные операции на нашей территории, их возможности нету, поскольку обстрелы беспилотниками, они к цели не достигают, беспилотники уничтожаются в большом количестве. Вот. Почему они не были обалованы и почему не ставят в этом режиме? Потому что у нас есть договор с НВ-3. Мы участие в этом договоре приостановили, но тем не менее значит, условия этого договора, в числе которых возможность мониторинга состояния наших ядерных сил, а с нашей стороны американских ядерных сил, с использованием космических аппаратов, должны соблюдаться, и в числе этих условий является то, что самолеты э, стратегической авиации должны стоять открыты чтобы их можно было мониторить с помощью спутника, нет ли там попыток загрузить ядерное оружие на них в соответствии с договором СНВ-3. Вот это вот вопрос. Это одна из причин, по которым мы самолеты держим открытые. Значит, что касается возможности накрытия всякими сетками, всем остальным. Ну, начнем с того, что такая операция на всю глубину нашей территории прошла впервые. Предполагалось, что глубинить. территории... Таких угроз нет, поэтому, значит, по всей видимости, таких мер не Вот, Но тут другой вопрос состоит в том, что э, эта операция показала то, что наше общество, в первую очередь, речь идет о э, э, системе государственного управления, на местах, в регионах, все еще живет в условиях мирного времени. Необходимой мобилизации, необходимой внимательности по отношению к действиям Значит, различных фигур вот, не проводится. Вот. То есть это основание для того, чтобы чин, так сказать, руководящий аппарат чиновников встряхнуть как следует. Вот, и виновны за то, что через всю страну совершенно спокойно проехали форы с беспилотниками, вот, должны за это ответить. Это однозначно. Тут э, говорить о том, что какие-то спецслужбы, какие могут быть спецслужбы, само собой спецслужбы должны работать, но дело не в этом. Дело в том, что совершенно спокойно уры проехали по всей стране, никто их даже ни разу не посмотрел. И это в условиях войны. Мыслями ли было, чтобы какой-нибудь грузовик в какой нибудь, -нибудь 43-м году проехал через всю страну и его никто него не заглянул? А найголовніше, знаете что? Далее вы почуете, побачите, ростовец про то, как люди намагалися каминьям. Тим, що було під руками, булижниками, збивати дрони, тому що вони стали свідками, як із фур вилітали наші пташки. Так, от під час цієї атаки ніхто із мирного населення не постраждав. Це була настільки філігранно виважена спецоперація, де головний стратегічний об'єкт це те, що вбиває. Українці, навіть захищаючи навіть після всіх терактів, обстрілів, ракетних атак, ми ніколи не бажали смерті росіянам, тому що не хочемо, щоб це лайно було на наших руках. Ну а ці зараз будуть розповідати, як вони бравурно, героїчно намагалися спинити українські дрони, білоруси з росіянами, браття, вот це от все, та це не має значення. Ви живі тільки тому, що ми не росіяни. А були б росіянами, ми б так само вбивали вас. До ваших детей? Знаю звание, полковник. Вот он а, залез а, в кузов прицепа сверху, а, посмотрел то, что там находятся дроны. Вот, а, ну и попросил помощи. И, понятное дело, все, что было под рукой, а, куски асфальта, а, булыжники, камни. Вот, мы а, приносили к машине и закидывали, а, давили эти дроны накладывали на них, на лопасти, на винты, чтобы они не слетели. У нас первая задача была то, чтобы они не покинули больше этот грузовик. Мы набрасывали, набрасывали, к нему еще залез еще наш коллега-водитель, и они там вместе все разлаживали. Нас там было, наверное, минимум человека четыре водителя. Были сотрудники, вот, мы все помогали, все э, пытались закрыть, как-то устранить эту вот, проблему. И в один момент э, уже полковник кричал, что э, парни нужно, короче, валить. Потому что я так понял, что беспилотник начал подниматься, к сожалению, не смог. Вот, мы э, ну, отбежали от машины, но ну, там, наверное, сразу же, там, через секунд 30, произошел взрыв примерно примерно ну, когда залез полковник примерно он где-то посчитал что в машине находилось ну, наверное 20 может больше может меньше беспилотников вот. эта мысль пришла уже чуть попозже то что они могут накрыть, накрыть и нас вот как бы вместо там, ну, нас тоже там хватало, вот, но, как бы, знаете, в первую очередь думали, что там же могут быть дети и женщины, и мужчины, мы же не знали, что там находится аэродром аэродромы, куда они летят, и первая наша задача была максимально-максимально устранить вот эти вот попытки взлета и все остальное. Но, знаете, Россия и Беларусь, это как э, э, старший брат и младший брат, они все время вместе, поэтому надо было... Ну как это можно было пройти мимо и не помочь или остаться там где-то в стороне. Э -э, вот э -э, были э -э, было много человек, которые помогали, не я один там это все делал, поэтому э -э, нужно сказать им огромное спасибо. Я честно там э -э, вот как бы, почитал э -э, в новостях э -э, и там в телеграм-каналах разных пишут, что там вот герой. Я не считаюсь, я никаким героем, обыкновенный водитель. Міжнародні, как і всі остальні. Я думаю, на моєму місці поступив би так кожен. І, здається таки, хтось в Росії про щось починає здогадуватись. Моя улюблена категорія експертів це Тікток-експерти, які кажуть про те, що ворог знаходився просто на їхній території, а росіяни це все пропустили. Он прадіди Берлін брали мать його. А росіяни сучасні за 4 роки не можуть взяти маленьку Україну. Тут, знаєте, від. Диванного воїна до Тікток у воїна, хочеться сказати так: прадіди були не одні. Прадіди були вдягнені, вони були на техніці, вони були нагодовані всім завдяки ленд-лізу. У прадідів були союзнички, які з ними воювали. Щоправда, це з російської історії. Звісно, все це викрестали. Було відкрито декілька фронтів. Тож, власне, було непогано гуртума бити німців. Ось саме так брали Берлін. Ну а на сьогодні у Росії, звісно, є партнери і союзники: Північна Корея, Іран, Китай, але це все одно не те саме, коли разом із Совєтами увесь світ без перебільшення бив німців. Тож тепер ми справді дізналися, чого вартує і Друга армія світу, ну і Російська імперія. А тому, що враг в ракнув нас знаходиться. Я не удивлюсь, що та люди, які займають високу должность, це генерали, це полковники. Нас давным-давно уже предали. Наши прадеды взяли на Берлин за 4 года. А мы не можем какой-то участок Земли взять, какую-то маленькую Украину вместе с Зеленским. А знаете, почему не можем взять? Потому что все деньги, наворованные чиновниками, депутатами, хранятся в европейских банках. Сейчас эти счета просто арестованы. И их держат просто за яйца. И для них главное бабло а не человеческие жизни, и они сейчас делают все, чтобы их не считано морозили, чтобы они могли вывести свое бабло. Вот что происходит в нашей стране. У нас Сталин все знал, что происходит на фронтиках, хотя не было ни камер, ни интернета, ни. А сейчас у нас президенты вообще ничего не знает. Прямая линия, так ты на прямую линию позвонишь, ты когда? Люди, снимайте розовые очки, нам нужно менять власть, просто менять. Если мы ее не поменяем, нам просто будет. Я не удивлюсь, что скоро у нас будет дефолт. А в этот раз приезжал Абрамович в Кремль. Вы думаете, просто как он приезжал? Это самый главный враг нашего государства. Перед тем, как подняться на пал, участки земли с нефтью за копейки, а потом нашу же нефть, которая принадлежит нашему государству, продавал за миллиарды. Вы понимаете, что происходит? И в этот раз он приезжал просто за баблом, и что-то там поддержать и так далее. Ни о какой безопасности не может быть и речи. Потому что если вот так можно просто заехать, оставить фуру, а из нее взлетает дрон. Как эта фура прошла через все посты ГАИ, через границу и так далее. Даже сами американцы нам говорят, вы с кем хотите воевать, если все, все деньги Ваши чиновники хранят в наших банках. И э, их дети учатся у нас здесь, а, они, они живут здесь. А, у них здесь а, бизнес, виллы, С кем вы хотите воевать? И все вот эти чиновники все сидят сейчас на жопе ровно, потому что боятся этой а, деньги на бизнес, Чего их дети-то здесь не живут. Люди, снимайте розовые очки. Не слушайте вы этот телевизор, а, где вам нам. А зараз друзі буде наглядний приклад, що відбувається, коли ти втрачаєш суверенітет, коли ти втрачаєш легітимність, коли ти втрачаєш зв'язок із західним світом, во що ти сам перетворюєшся, і у що перетворюєш свою власну країну. Лукашенко в 15 раз з'їздив Китай. З'їздив до свого китайського господаря і в такому захваті розповідає, що як він цінує дружбу. Як дякує, що його запросили, як йому приємно, як його зустрічають. Ну, по-перше, отак декілька років побудеш під тотальними санкціями без виїзду на захід, і справді будеш радіти кожному візиту, який тобі випадає. Зрештою, я б сказала так: що винному злочинцю путіну треба почати ревнувати. Ревнувати, бо раніше всі їздили до нього на поклон, всі хотіли з ним дружити, від нього грошей, побувати в лучах його слави, просто схилити голову, показавши, що от, -от ці -от сателіти вони разом із Путіним. Тепер уже все. Всі побачили, що король голий і доживає свої останні роки, і треба шукати собі нового господаря. Ну, а це Кукашенко, звісно, саме що сам із себе більше нічого не представляє. Тож знайшов собі нового китайського хазяїна. Уважаемый председатель, я очень ценю ваше дружелюбие. Оно подчеркнуто тем, что вы пригласили меня в свой дом. Я вам очень благодарен и, естественно, буду ждать вас в своем доме. Меня также удивляет до сих пор, хотя я 15 раз в Китае, и у меня 30-летний срок сотрудничества, с Китайской Народной Республикой э, удивляет и поражает ваше отношение к гостям. Поверьте, это общее мнение. Мы с президентами, особенно постсоветских республик, часто обмениваемся этими мнениями. У нас одинаковое мнение, и мы это очень ценим, понимаем и ценим. Вы очень правильно отметили основную особенность нынешнего времени – беспрецедентное давление со стороны Запада на нас, прежде всего на Китайскую Народную Республику. И сегодня взоры многих государств, как и Беларуси, обращены к вам в Пекин. Уважаемый председатель, пять лет назад еще говорили так, что если Китай выдержит, значит планета будет уравновешена и будет существовать. Сегодня уже говорят, Китай выдержит, выдержит, и Китай не позволит сломать мировой порядок. В этом убеждены многие многие народы, с главными государствами, с которыми я встречался, я об этом говорил. И на этом, друзья, в мене Навіть якщо ви будете кричати, давай і що продовжай, ми повернемось, але трошки згодом. А ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф і коментуйте, почути і побачене. Не забувайте, що ви можете фінансово підтримати і розвиток YouTube каналу Курбанова Лайф і всю нашу команду. Всі реквізити ми лишаємо в описі до цього відео. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Лайф. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі.